Представляем компанию «Магазин Дом Мебели». Это большой розничный магазин мебели, который находится на Печерске. Также мы занимаемся всем мебели мебелью по всей Украине мы, в принципе, являемся импортерами, вот. но сейчас в данной ситуации сложной экономической в Украине. Мы подумываем о, о, о открытии собственного про производства мебели, так как э, накоплен очень большой опыт в данной области, и для нас очень полезно данной информации да, о, говорим о, о механизмах выхода на европейские рынки, что, имея да, вот возможности, желания, в принципе, можно достичь мама, можно выйти в европейский рынок. Здесь представлены специалисты отдела внешнеэкономической деятельности. Постоянно находимся в развитии, в поиске и стараемся не пропускать интересные события, потому что можно пополнить свой багаж. Вот. И очень благодарны Держзонде за предоставленный шанс поучаствовать в этом интересном мероприятии. Мы являемся партнерами, работаем уже долгое время и надеюсь будем работать успешно до них. Добрый день, меня зовут Сергей Роганов, я директор по логистике компании Аскоп Украина. Мы являемся экспортером, наверное, одной из популярных в Украине отраслей экспорта это сельхозпродукция. Поэтому мы ну, в основном, конечно, специализировались по турецкому и средиземноморскому рынку. В принципе, интересно выходные непосредственно в страны Евросоюза. Поэтому спасибо большое за организацию семинара. Очень полезно, очень много информации. И, я думаю, это даст нам новый какой-то толчок в экспортной политике нашей. Меня зовут Иван, я представляю компанию Caravan Trade, являюсь управляющим партнером. Пришел на это мероприятие с целью узнать тенденции европейского рынка, возможно, черпануть какую-то информацию дополнительную для того, чтобы упростить работу э, направлении экспорта, да, любых товаров за границу. А также это полезное знакомство. Э, ну и в принципе какие-то новые новые знания. Вот, поэтому большое вам спасибо за приглашение и я очень рад. Хорошо. Окей. Мы представляем интересы двух крупнейших поставщиков и производителей на Украине оборудования и изделия для электроника. Это изолятор, это трансформатор, это весь спектр, вся и Предприятия имеют историю многолетнюю. 6 лет. И они являются партнерами сейчас крупнейших потребителей на рынке, И здесь у нас на Украине крупнейший отзыв, основные рынки используют СНГ, страны СНГ, и также в дальнейшем. Вот. На рынке недолго, но поскольку сейчас актуально да, в целом для экономики Украины и для наших предприятий развиваться, развитие, мы, разумеется, интересуемся да, теми механизмами и рычагами, которые на сегодняшний день сформируются как раз на стадии формирования касательно интеграции. Поэтому, разумеется, нам хочется быть в струе и использовать эту информацию. И мы надеемся, У что это сейчас. будет полезно для себя. Здравствуйте, меня зовут... меня зовут Любовь, я представитель консалтинговой компании Vimes Consulting. Мы Укра... украино-британская компания, мы помогаем украинским производителям выйти на рынок Великобритании. Вот. Такие мероприятия безумно важны с целью рассказать, донести информацию, рассказать о перспективах, о проблемах, об их решении. Поэтому ну, для меня, как для консультанта, это очень важно для повышения своего уровня знаний и для того, чтобы потом была возможность помочь украинским компаниям. В компании Crystal Glass мы импортер и экспортер. Занимаемся упаковкой, пластиковой упаковкой мы как производим, так и завозим импорт. Упаковка предназначена для косметической, фармацевтической и пищевой промышленности. То есть это упаковка небольших размеров, в которой находятся разные средства. Вот, и сейчас мы выходим просто на рынок европейский. Вот, и хотим, как бы, мы вот, развиваем свою торговую сеть, да, у нас там есть представители некоторые, Мы вот, но хотим в большей мере выйти на внешний рынок. Поэтому для нас это очень интересно, особенно что касается нормативной документации всяких норм, требований со стороны европейского законодательства, поэтому данный семинар, я думаю, будет эффективен и важно для нас понять, как развивать дальше стратегию развития экспертного направления. В целом, пока довольно все интересно и информативно, особенно то, что ссылается на очень разные доступные информативные базы, документации, что будет нам в дальнейшем полезно.